Игорь Михайлович, добрый вечер. Он, на для вас сегодня добрый. Мы с честью вас с победой, с лидерством. Что вы можете сказать про сегодняшнюю игру? Ну, это была одна из игр, которые, за которые дают три очка. И мы хорошо подготовились. И достойно выглядели. И, считай, использовали э, моменты, которые у нас были и победили. Но я говорил и до этой игры. И буду дальше говорить, надо продолжать строить команду, она на правильном пути, для того, чтобы в Европе не было таких поражений. Можно некоторые оценивают, что это обидное поражение, некоторые оценивают, что это поражение, которое было с Ульбергом, оно случайное. В четверг будет возможность ответить на этот вопрос. Нельзя, вы знаете, матч прошел, мы сегодня порадуемся, а завтра надо продолжать дальше работать для того, чтобы добиваться положительного результата. И только так можно создать боеспособную команду. Игорь Михайлович, ну что ж вы сегодня реально стримано реагуете, что такое, что есть час потешиться, Неужели ваши футболисты сегодня не заслужили на то, чтобы их похвалили? Я их, хвалю, я их очень хвалю, футболистов, и мне игра сегодня понравилась, и они это увидят Фонтане это хорошо почувствуют, это для них, наверное, самое главное. Но я вам могу сказать следующее, что в футболе нельзя расслабляться. Надо все время быть сконцентрированным с первого до последнего тура. Можно обыграть сегодня Днепром, обыграть Шахтер, мы потерять очки, как мы потеряли с Олимпиком. Поэтому вот, когда закончится чемпионат, и если мы будем занимать то место, которое мы занимаем сегодня, то, то я буду очень радоваться. І прийдете до нас в студію Ігор Михайлович. І приду вам в студію. Ігор Михайлович, ще хотілося питання справа в тому, що тут різні чутки і різна інформація про Дениса Гармаша. Ми всі дуже переживаємо за цього півзахисника, за цього футболіста, дуже талановитого, перспективного і якісного футболіста. Розкажіть от середини, розкажіть, щоб зараз знаєте спростувати всю інформацію, що сталося, яка доля Дениса, і коли його можна буде чекати вже на футбольному полі. Я вам розкажу все, що відбувається на сьогоднішній день. Денис поехал к ведущим специалистам Барселоны по этим травмам. Травмам и у него подозрение на заднюю крестообразную связку. И ведущий специалист сказал о том, что э, врач такой, который у многих ведущих, как говорится, игроков со всего мира оперировал, он сказал, что операция, скорее всего, не понадобится. Но для того, чтобы понять, э, нужна она или нет, надо делать определенные вещи в течение месяца. И после этого принимать решения. Естественно, мы рискуем, потому что восстановление после такой операции от 6 до 9 месяцев. Но если удастся консервативным путем, и Денис все выполнит, то, что ему рекомендовали врачи, и он через месяц, так как говорят врачи опять-таки, будет вполне возможно, что он сможет приступить к тренировкам, я буду считать, что это большая победа, потому что гармош нам необходим. Юр Михайлович, будем желать здоровья Гармашу. Еще последнее вопрос. Все-таки разобывался э, Кравец. Вы еще ждете пока или уже не ждете, в принципе? Ну, мы его ждем, но я желаю Кравцу продолжать работать. И теперь у Бакани будет проблема, чтобы вытеснить его из основного состава. Ну що, знову ж таки, ми вас вітаємо щиро. Команда Київської Динамо сьогодні заслужено перемогла. І зараз на даному етапі заслужено лідери у чемпіонаті України. Будемо сподіватися, що вже в наступному поєдинку проти Ольборга буде взято реванш за ту поразку, яка була у Данії. Ну і веселий вам ночі, я думаю. Дякую.